Господь пастырь мой, я ничем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях. Будет меня к водам тихим, скрепляет душу мою. Ведет меня на стези праведности ради имени своего. Если я пойду даже долиной смертной тени, не боюсь зла, ибо ты со мною. Твой жезл, твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил для меня трапезу при виде моих врагов. Намастил елеем голову мою. Чаша моя преисполнена. Так милость и благость будет сопровождать меня во все дни жизни моей. Я пребуду в доме Господнем вовек. Во имя Иисуса Христа все змеи, скорпионы, вся сила вражья, я бездну. В стадо свиней. Слепые, видьте, пусть видят. Глухие пусть слышат, немые пусть говорят. Прокаженные ощущаются, хромые пусть ходят. Мертвые пусть встают. И бедный пусть проповедуется Евангелие. Добрая новость. И блаженны знать должны, кто не соблазнится о нем, о Христе. И его наука не его, а пославшая его. Ну, повторить надо. Его, не его. Пусть милость тех, хочу на жертвы, также привыдет среди народов, племен и языков. Концов земли. Шалом. Бог есть любовь. Бог есть любовь, о какое счастье, Бог есть любовь, любит Он нас. Пусть каждый радостно поет и славит, Его пусть славит. Бог есть любовь, Бог есть любовь, вы греху служили. Бог есть любовь, Он вам радость дал. Пусть каждый радостно поет и славит, Его пусть славит. Бог есть любовь, Иисус Христос умирал за меня, мой Искупитель, Бог через Него спасение мне дал. Пусть каждый радостно поет и славит, Его пусть славит, Бог есть любовь. Молись за город, в котором живете. Добро, в добре этого города будет вам. Сик записывал сити. И praise the Lord. Куда вас Бог распрошил? А если язычник пойдет, знаете, что Иеремия сказал, тоже с этим словом. Радуйтесь, язычник, с его народом. Тоже. Мне народ будет говорить, сыны Бога живого. Шалом.